тебя впереди грозовой фронт. Ты идешь прямо на него. Это суперциклон, циклон-убийца. Он будто гонится за тобой. Чего ты пристал ко мне? Чего тебе надо? Я решил, что всем надо поесть. Что-то не так? Мы все с ним, потому что он один такой. Оскар, Уругвай не дает разрешения на пролет. Не будут же они его сбивать. Возьмите себя в руки уже. От вас тоже многое зависит, он там все чувствует. Выше не поднимайся, ты просто упадешь камнем вниз. Я же всю жизнь к этому шел. Давай, Федор, держись. Ветер враг, а ты сделай его союзником. Поймай, пусть на тебя работает.